Там и так. Это если красиво получится. Отходи, сейчас будет крик. Вот передо мной. Дай. Тут лет Паша пытается прорваться. Сейчас течение вынесет. Так, оранжевый. Нет, ты кониками, как Паша видел, вот я здесь подрезался, попал в него. Толян думал. Очень красиво играет. Когда наготит, играет. Да, типа раньше. Почти. Вот. Да я...
10 секунд, вылетел 2000 ребенок. Это я понимаю. Тебе жопу надо дальше и оттуда, да, оттуда прямую выше. Дальше налево бежать. Вот примерно так. И вот стоп, не мы. Назад и в распрыгивай. Там каждый раз не